Сколько это страшно, эти, эти дроновые войны. Я сам, короче, работаю на заводе Газпром э, в пожарной охране. И блин, вы сейчас пытаетесь, короче, додавить этот завод прям жестко. Вы угу. уже, уже нам бензин там жестко остановили. Я попадал под первый прилет, у нас их было где-то 4, наверное, или 5. Приветствую. Привет. Здорово. Обсуждал вот тут с предыдущим собеседником Рогозина. Жопу ужаленного? Да. Как он интересную мысль выдал, что Мадяр, знаешь, кто такой Мадяр у нас? Вот Мадяр. Санкции на бензиновые устройства. Да, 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 Что Мадяр, он, короче, изувер и садист, что-то такое. А, маньяк, маньяк. Потому что, как, говорит, представляете, вот он, он постоянно публикует видео, как несколько дронов нашего солдатика одного терзают. Представляешь, какой маньяк убивает оккупантов дронами. Ужас. Да, причем тут Мадяр и FPV -дрон. Ну, Мадяр это командир сил беспилотных систем. А, в общем, да? Да, да. Под его началом там несколько бригад, полков, батальонов. Ты не записываешь? Записываю записываешь, выкладываешь потом, да? Ну, с кем выкладываю, с кем нет. Не надо выкладывать. ютуб канал свой? Да. Ну, не хотелось бы. Ну, я-то изначально понимаю, что нужно аккуратно разговаривать. Ну, я могу закрыть там, например... Да лучше, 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 ну, даже закрывать, если собрал. Лучше не надо. в смысле не надо? То есть, ну, не закрывать? Лучше не выкладывать. А, вообще не выкладывать? А ты боишься прямо, что по голосу узнает или что? Ну, его знает, всякое бывает. Да. Ну да, сейчас с искусственным интеллектом. Я с тобой здесь поговорил, я с России сейчас разговаривал, там, да. Мало ли там сопоставили. Ну, всякое бывает. Понятно. Ладно, понял, побегу тогда. Ну, подожди. Ну, давай. Не дорассказал про это, про Рогозина. Да, в принципе, все. Вот это видео короткое я вот показывал россиянину, собственно. А что за канал у тебя, да, я подпишу. Мыкита Сичень их мозги на месте. Вот. Они придумывают все время новые-новые решения. Причем они такие изуверы, э, маньяки. Вот это тот же самый э, Мадьяр, например, да, он прекрасный организатор, отличный командир, но это конченная мразь просто. То есть все его видосики, если посмотреть у него на телеграм канале вы обратите внимание, вот они там 3-4 дрона терзают одного солдатика нашего. Их мозги на месте. Ужасно, вот они придумывают все время. Слушай, я, короче, это... Бутусов плюс иногда включает канал. Это, это да, да? Да, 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 да. Иногда включая Бутусов плюс, и я, <с>... насколько это страшно, вот эти, эти дроновые войны. Я сам, короче, работаю на заводе Газпром в пожарной охране. И блядь, вы сейчас пытаетесь, короче, додавить этот завод прям жестко. Угу. У, уже нам бензин там, блядь, жестко установили. Я попадал под первый пролет, у нас их было где-то 4, наверное, или 5. Ну, под первый пролет я под... А, не, плядь, под второй прилет я попал. Пиздкая страшная вещь, просто пиздкая страшная вещь. Ну, я изначально не поддерживал. Это какой-то нефтеперерабатывающий завод? Это газоперерабатывающий завод. Ага. Очень страшная штука, <с> эти дроны. И еще, ну, ущерб там сильный нанесло по заводу. Ну он сейчас стоит. То есть не работает? Ну в плане бензина точно нет. Не, ну вообще в любом плане. <с> <с> ну давай не будем. Да ладно, ну раз уж, раз уж разговариваем, раз уж я не буду публиковать. Я, ну, я опять же, я не скажу тебе, в каких планах он работает, нет, потому что я не завязан на работоспособности завода, я в безопасности завода работаю. А, то есть ты, э, ты должен отвечать, чтобы дроны не прилетали в Украину? Нет. нет, нет. К, дронам тоже, к дронам я тоже не имею отношения. Просто, чтобы не пролез туда кто-то типа того, да? Тоже нет. Ну ладно, неважно. Короче, чтобы он не горел. Пожарная безопасность. Да, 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 пожарная безопасность. Понял. Вот. Знак... И Эта его... тема немного мне знакома. Тоже не буду говорить О, по какому. Очень, очень страшно эти дроны. И как бы, знаешь, когда даже вот, когда с Крымом все это произошло, с Крымом... Да, я, я сл... слышал, что-то прилетело. Вот ходу, короче, за бред его Зачем? Вы сделайте так, чтобы Украина захотела сама к нам прийти, а не в сторону Евросоюза смотрела. Ну, братан, вот если честно, мне там все понятно. Вот Это... и до. Вот и до мне все понятно, что происходит, почему и как происходит. Я не понимаю наших граждан. Бля, я просто не понимаю. Бля, настолько надо быть тупыми, я не знаю. Я не знаю, как их назвать. Клянусь, не знаю, как Да, их так и есть, так и... По-другому не скажешь, да. Мне очень страшно за, за свою страну на самом деле. И что здесь происходит? Очень страшно. Ну ты озвучил по сути две вот мысли такие центральные, которые я в своих там видео стараюсь эм, озвучивать. Первое, что ты сказал, это то, что ну, как я это озвучиваю, свою, свою мысль, то, то, что ты сказал. Я говорю, что если бы все те бабки, которые Россия ухайдокала на эту войну, это же страшные миллиарды. Я как-то пробовал почитать, например, один... Сбитый Украиной э, российский самолет, там есть разные, есть деш, дешевле, дороже. Но если взять самый дорогой, мы там больше 100 уже, по-моему, самолетов сбили за всю войну, по подтвержденным данным, там есть Орикс, который типа Осинт, э, который считает только подтвержденные. Я как-то считал, что одним самолетом можно ценой одного самолета построить несколько сотен новых домов частных. При, при условии, что дом стоит от 100 до 200 тысяч долларов можно построить несколько сотен целое село новое полностью с новыми домами ты представляешь а вся война мы уничтожили со... тысячи танков тысячи бронетехники Слушай, а, ско... а вот сколько если, просто... если, если посчитать э, момент когда путин пришел к власти когда стала самой дорогой нефть да. и вот можно было на все эти деньги просто россию всю полностью вот снести и построить такой огроменнейший во всей во всем мире дубай тогда Украина что скажет его а, пацаны мы хотим к вам мы хотим с вами дружить мы хотим с вами быть вы наши там близкие братья там неважно как. ну я утрированно опять же говорю сделай так чтобы к нам люди хотели прийти они а от нас уходили да вот, Знаешь, вот если нам бы посылось. я же о чем говорю если бы все эти деньги Россия направила на soft power, знаешь, что такое soft power? Мягкая сила. Вот как Америка покупает людей. Почему все хотят в Америку? Потому что там хорошо, э -э потому что там культура, потому что там, ну, как бы денежно, денежно все. И вот если бы все well, эти well, деньги, well. если бы все эти деньги Россия направила на soft power, на мягкую силу, чтобы купить симпатии украинцев, э -э украинцы пришли бы сами. Пришли бы, к сожалению, вот я как бы мне не, не было это, я бы не пришел, вот такие как я бы не пришли, но, но ну, многие ну, бы пришли, ну, проголосовали ну, бы за ну, пророссийских ну, там и так далее. То есть, да, можно бы... Ты сейчас так говоришь, потому что у нас такой конфликт, а если бы его не было, то ну, бы... ну да, все... да, ты прав, ты прав, до 2014 года и даже немного после 2014 я еще думал такой, я тогда, правда, вообще школьник был, поэтому на это ссылаться так себе, да, там, как бы, ну, мало что понимал, но я, но я говорил и думал, что, ну, как бы, ну, я вроде там играю с ними в онлайн игры, ну, как бы, вроде как похожие люди, да, но потом после 2014 года, да, я же сформировался с, в том числе войной с 2014 года, откусыванием Крыма войной на Донбассе поэтому да Но я просто Слушай, как, как, ты, как ты относишься к этому эдгар миротворец у вас есть еще раз кто эдгар миротворец это человек который э, притворяется э, бухим там каким-то донбасским чуваком но, в... типа, российским э, ну по да, да, ему... да. И выводит выводит людей на чистую да, воду. Да, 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 да. Прик... прикольную работу, хорошую работу. Видишь, он по сути занимается э, экономи... экономит деньги службе безопасности Украины, главному управлению разведки. Там и так далее. Но мне знаешь, мне знаешь, что... мне знаешь, что непонятно, почему Очаков ТВ в отношении него вот так вот негативно выступает. Я не знаю. Я знаю, кто такой Очаков ТВ. Это бывший россиянин в Америке. Тоже блогер. Э -э видел, я видел и Миротворца пару видео, я не видел много видео, да, я видел пару видео, и Очакова, но But, я вообще, не в, вообще не в курсе э -э никакого конфликта, честно говоря, и, и лезть даже в этот конфликт не хотел бы, вообще в эти конфликты. Кстати, у них почему-то такой серьезный конфликт, может они просто хайпуют на этом, я не знаю. Не знаю, но честно. Я вообще, вообще ничего не могу сказать, я вообще не в курсе дел, вообще, то есть... Человек почему-то его очень сильно осуждает. это такое дело житейское бывает. Я еще хотел вторую мысль сказать. Вот первое это то, что ты сказал: да, действительно, что экономически Россия могла бы, если бы, если бы мягкой силой, не разрушая города, не убивая сотни тысяч людей. А второе, что ты сказал, что ты поражаешься своим людям. Я тоже поражаюсь. Ты вот посмотри, во что превратилась эта война. Килл-зона. 20-километровые, где там нич ничто живое не проскочит, дроны висят круглосуточно э с ротацией, да? Один не успел отлететь, второй наблюдает. И вот эта килл-зона, э россияне же сейчас, э вот э статистику только смотрел по бронетехнике, э вот так вот, бронетехника вот так вот сошла почти на нет. Вся, почти вся техника, что использует, это гражданская техника, гражданские автомобили. И просто тупо мясные штурмы малыми группами. Сейчас это называется инфильтрация. То есть из-за того, что у нас тоже проблемы с личным составом, у нас на, огромный, на огромную линию фронта не, не хватает людей. То есть, как бы сказать, редкий, редкий фронт. И поэтому из-за из таких дырочек они пытаются, россияне вклиниться, куда-то просочиться, просочиться. Это по сути просто как биороботы идут, и погибают, погибают. Вот, мадяр только по подтвержденным данным, я с предыдущим собеседником говорил, только то, что на камеру убитых, рус, ну, убитых и, и раненых, тех, в кого дрон попал, 6600 в месяц. Это только силы беспилотных систем. А силы беспилотных систем это треть потерь врага. То есть вместе около там, 20 тысяч потерь в месяц, и, и Россия. <с Line> <и> у которых нет денег, которые в кредитах или Зеги, короче, ну, ну блин. Да. Да. Как бы, как бы. Знаешь, знаешь, что больше всего меня поражает? То, что как бы там они ни говорили, там мы православные, там, православные, на православных пошли вы долбали. Так какие они православные? Да, и, и, и еще вот одна фишка, которая меня очень сильно поражает. Вот я вот смотрю, вот в Инстаграме сижу, uh -huh. у нас там очень многие мусульмане там uh -huh. поддержку напишите, напишите «В поддержку Палестины что-нибудь напишите, напишите что-нибудь поддержку Палестины». в поддержку Палестины вы смелые, да, в Инстаграме что-то сказать, а в поддержку Украины вы uh -huh. язык в очко себе засунули, реально. Почему вы вот на это не обращаете внимания? То есть Палестине там какие то проблемы есть, а в Украине нет нихуя. Да, и то, что то, что их братья мусульмане э, типа Лапти Аронь, Ароновича э, Лаудинова воюют да против Украины, воюют потому против Украины, что-то не не возмущаются, что э, за Тагута, ну ты не, не шаришь в исламе, за государство Тагута они воюют против э, других кяферов. это вообще не не колышет, ну, потому Знаешь, что я они на Израиле смотрю говорю, какие вы молодцы. Дядя. И вот, знаешь, я иногда Израиль сравниваю с Украиной. В том плане, я говорю, да, вот Израиль, короче, ,vale, знаешь, вокруг него 분들이, весь арабский мир, и они, даже доталовые, я говорю. -да, talla, я говорю, voila, liv美味, Contact, я говорю и вот когда вы начинаете это делать, да, я такой, молодцы, красавчики. И мне еще, брат, пожалуйста, ну, не выставляй мое лицо, потому что мне очень... Да, хорошо, хорошо. Я понял. Я понял. И просто, если даже этот ролик выставишь там без моего лица, просто потом это видео удали, потому что всякое в жизни бывает. Я понял. У меня мама, у нее фамилия, девичья. <клых> Я говорю, мам, у нас, говорю, наверное, есть украинские корни. Она говорит, да нет, нет, там, типа, нет, нет. Там, да. Это тоже очень большая проблема. Русские зачастую. И, и россияне даже, я встречал азиатов э, полностью с азиатской внешностью, люди не знают дальше бабушек-дедушек, а иногда даже бабушек-дедушек. То есть я знаю, а например, люди, до седьмого я, колена. Я, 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 я признаюсь, я не знаю. Ну, я это, не это ужасы советского суда. Я почему знаю? Я почему знаю? Потому что, по сути, все мои предки им удалось жить... Компактно в одном месте, это Галичина, Запад Украины, да, э, да, там было были переселения с территории современной Польши переселяли э, зламкивщины, то есть э, вот во время этого обмена территориями, когда Советский Союз, э, ну, менялся с, с поляками, там украинцами и поляками, да, э, вот моих там выселили с, с этнических территорий Украины, но в целом, в целом в одном регионе, но Советский Союз-то перемешивал так э, э, эти. Не только Советский Союз. В Когда общем ты живешь у это себя это. на Земле долго, у тебя проще проще сохранять. Ты даже ну там на кладбище можешь сходить. Если ты даже живешь там в десятках, сотнях километров, ну ты можешь съездить раз в год на кладбище. Ты идешь, помолишься, там видишь табличка, как зовут твоего там прадеда, прапрадеда, понимаешь, э, вот. А, а если тебя куда-то в Воркуту вывезли или направили, ну куда ты там тысячи километров поедешь? Знаешь, а вот я еще закончу как бы... То, что да, да, вот, да, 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 и То, что еще вот у моей маме меня очень сильно поразило и очень сильно обрадовало. Она говорит, я говорю за Украину. Она говорит, я говорит, за Украину. Она говорит, да, ну, неправильно, говорит, это неправильно. А он такой, знаешь, что он вот, такой... О, держит, короче, равновесие, молчит, просто молчит. Я говорю, мама, говорю, спасибо, говорю тебе большое, что ты у меня умный и адекватный человек. Спасибо тебе большое. Ну вот я сколько не встречаю людей, я я же тут блогерством занимаюсь давно, начал еще до полномасштабного вторжения, да, и всег, не всегда, не всегда, конечно, не всегда, но очень часто, когда человек адекватный адекватно как-то оценивает то, что происходит. У него почему-то есть украинские корни. Я не знаю, как это связано. И связано ли это? Но ну я думаю, я думаю что не связано. Возможно, ошибка выжившего или что-то подобное. Вот, вот, вот у меня сейчас вот у меня супруга, как бы мы с ней когда познакомились, она в политике вообще ноль была и было все равно она жила там своей жизнью. А сейчас сейчас вот, я включаю там Антон Хардин, обманутый россиянин, там, ну, смотрю постоянно вот эти вот видео, и она... Все правильно, меня поддерживают. То есть, ну, зависимости разные бывают. Да, я вот не договорил мысль о том, что вот как, как выглядит эта война, вот пруд по 20 тысяч каждый месяц просто утилизируется об эти дроны, и российское же общество, и, ему же по барабану, Вообще по барабану свои потери. Они вот мне в рулетке всегда говорят, что сколько у вас там э, ТЦК по отлавливали, сколько у вас там уже убито. А у вас сколько убито, почему вас не интересует? У вас же потери скорее да. всего больше. Да, знаешь, почти не, наверняка. Мне бы, чтобы всех тех, кто там находится, вы бы, чтобы они не возвращались сюда. Мне это очень сильно хочется. Мне очень сильно хочется, чтобы они лучше бы не лезли и, <соединяющие> и не убивали наших, и вернулись а туда к зовут? себе, честно говоря. Что-что? Как тебя зовут? Как тебя зовут? Никита. Слушай, я тебе скажу так, если ты хочешь со мной выставить ролик, ты выстави, только, пожалуйста, измени голос мой. Да я... Я даже не... Знаю. Я, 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 <соединяющий> даже, я <соединяющий> даже... Я даже никогда, никогда не менял голос, потому что... Но нет, я мой, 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 да мой я понял, голос. я понял. Я просто не, не раз разговаривал с людьми оппозиционных взглядов с России. Я просто закрывал лицо. Они говорили, там просто закрой мне лицо. Или, нет, или, нет, вообще, нет. или вообще не выкладывал. Голос я никогда не менял. Но ну, я посмотрю, если. Нет, если есть кайф выставить его, просто поменяй голос. Ну, я посмотрю. Посмотрю. Там уже думаю сам. Потому что, блин, ну, сам понимаешь. Понимаю. Ладно. У меня, у, меня, у меня очень большое желание вообще уехать с этой страны. Я, ну, к этому, я к этому стремлюсь на самом деле. Стремлюсь. Как только у меня будет такая возможность, я соберу все. Куда, и уеду. куда хочешь уехать? Да, не важно, куда, лишь бы пока не здесь. И мне, мне нравится. Мне нравится моя родина, моя страна. Ну, не то, что страна. Ну, страна нравится, ненавижу государства. Я я бы, да, чисто принял, сра сразу видно украинские корни, сразу видно украинские. Я Страна нравится, на государство ненавижу. Это это по-украински. Я бы уехал на то время, пока здесь все не поменялось бы. Но у меня здесь родители. Я не могу ее бросить. Понимаю. Есть еще какие-то вопросы обсудить или? У меня к тебе нет. Что что? У меня к тебе нет. Хорошо, я тогда побегу искать контент. Давай друг. Давай. Будь счастлив. Спасибо. Спасибо. давай. Я думаю, я викладу відео. Не знаю, чи буду змінювати голос. Якщо це буде нескладно, я просто ніколи навіть техні, технічно це не, не робив, але якщо це буде нескладно, не то ну, спробую там, змінити йому голос. Якщо ні, то просто закрию обличчя. Я думаю, що просто достатньо закрити обличчя. Я там, зацензурюю там, де він говорив, звідки він там, що там, туди-сюди. Щоб не було. Проблему. От. От. А ви, поки підписуйтесь на цей канал, обов'язково підписуйтесь, бо ну, треба добити 100 тисяч, це вже якесь неподобство, що ем, е, так трошечки залишається і, е, і ніяк не добивається, тому треба добити 100 тисяч. Ставте вподобайки, пишіть коменти, що ви про це все думаєте. Е, не забувайте долучатись до друк армії. Е, е, хто не знає, що таке друк армія, у мене з Євгеном Вольновим на каналі є інтерв'ю, там докладно все розказано. І якщо не маєте можливості долучатись до друкармії, то обов'язково донатьте на дрони, підтримуйте збройні сили. Бо, як бачите, нашим, нашим хлопцям на фронті вдається відбивати цю навалу на даний момент, темпи окупації росіян падають. Я думаю, що темпи цього набору м'яса. В Росії також падають, і е, я припускаю, що ось та стара цифра, хто часто дивиться мої відео, знає, що е, нам потрібно було ліквідовувати 35 тисяч росіян на місяць, щоб у них не було ось цього позитивного сальду, е, яке вони можуть накопичувати армію. Так? Тобто, ми там ліквідуємо 20 тисяч, вони набирають 35 в місяць. тобто у них є додаткові 15 тисяч, які вони можуть накопичити. Я думаю, що зараз є, є підстави вважати, є дані, що е, зараз у них немає такого набору, вони не можуть е, набирати 35 тисяч. І ми приблизно перемелюємо те, перемелюємо те що, що вони можуть мобілізувати, так би мовити, та? за гроші мобілізувати, бо е, як такої масової мобілізації у них немає. І мадяр. Його підрозділ зараз розширюється. Вони хочуть вони хочуть стати набагато більшими, хочуть займатися рекрутингом, не мобілізацією, а рекрутингом. І я думаю, що втрати у наших ворогів збільшаться. Що все, що вони зможуть послати до нас, буде перетравлено нашою землею. Тому обов'язково підтримуйте збройні сили, донаття на дрони і до зустрічі!